и электрический очаг Sirius 30 LED FX, самая последняя модификация очагов Jupiter, Moonblaze, потрясающий эффект пламени, муляж дров, выполненный по слепку с настоящих, расположен за панорамным стеклом. Регулировка яркости пламени и дров, 5 режимов, авторежим, возгорание и затухание в автоматическом режиме. Новый обогреватель с функцией климат-контроль спрятан в верхней части очага. Обеспечивает обогрев в холодную погоду, а что самое главное, не сжигает кислород в помещении. Чтобы узнать больше, спуститесь под видео, там есть ссылка на наш сайт. Мы ждем вашего звонка. Нажмите на ссылку, позвоните нам, и вы останетесь довольны. Спасибо за доверие. А еще нажимайте на вот это видео в рекомендации, либо посмотрите отзывы о нас.